Предлагаю вашему вниманию стрим игры в мастерской у художника. Внимательно послушай и найди правильную картинку к прочитанному. Краски цветные, красящие вещества, предназначающиеся для раскрашивания или для окраски предметов, для создания живописных полотен, росписей, для получения декоративных покрытий. Карандаш – инструмент в виде стержня, изготавливаемого из пишущего материала, угля, графита, сухих красок, применяемый для письма, рисования, черчения и маркировки. Мольберт – подставка обычно деревянная, на которой художник помещает во время работы картину. Этюдник – переносное приспособление для занятий живописью. Небольшой ящик, часто на треноге, с принадлежностями и для живописи, и местом хранения для этюда. Кисть – инструмент для покраски и живописи. Кисти делают из щетины и хвостовых волосков различных животных. Кисти являются самыми распространенными инструментами для малярных работ. Палитра – небольшая, тонкая, легкая доска четырехугольной или овальной формы, на которой художник смешивает краски во время работы. Часто палитра имеет отверстие для большого пальца руки. Пастель – это группа художественных материалов, применяемых в графике и живописи. Чаще всего выпускается в виде мелков или карандашей без оправы. Здорово, ты нашел правильное решение и справился с заданием. У меня для тебя сюрприз. Предлагаю посмотреть развивающий мультфильм от тетушки Совы. Художник Марк Шагал. Всемирная картинная галерея. Переходим по ссылке снизу.